В 1947 году, 7 сентября, Москва отмечала свое 800-летие. В этот день одновременно заложили фундаменты для 8 амбициозных проектов сталинских небоскребов. Каждое здание символизировало не только мощь СССР, но и его стремление к модернизации. Первоначальный план предусматривал создание своеобразных микрогосударств, где жители могли бы работать, отдыхать и наслаждаться жизнью, не выходя за пределы комплекса. Однако, после смерти Сталина из 8 запланированных высоток было достроено только 7. Восьмой фундамент позже стал основой для гостиницы «Россия», а в 21 веке там разбили парк Зарядье. Эти величественные здания вдохновлялись американскими небоскребами, особенно архитектурой Манхэттена, но с уникальной советской символикой и акцентом на монументальность. Каждый из 7 завершенных небоскребов стал ярким символом послевоенной Москвы, несмотря на финансовые трудности и политические изменения, сопровождающие их строительство. Эти архитектурные шедевры не только украсили столицу, но и стали важными культурными и историческими памятниками, настоящими гигантами своего времени. Но что же скрывается за их внушительными фасадами? Продолжим наше путешествие в глубины их архитектурного наследия. Когда звучит термин «семь сестер», многие могут представить древние мифы, но на самом деле за этим поэтичным названием скрывается ряд величественных сталинских высоток Москвы. Первоначально планировалось построить 8 зданий, однако после смерти Сталина на свет появились только 7, символизирующих мощь и амбиции Советского Союза. Эти высотки, вдохновленные американскими небоскребами, сочетали в себе величие ар-деко и монументальность социалистического классицизма. Каждая из 7 высоток стала историческим памятником, воплотившим архитектурный стиль, в котором классицизм гармонично переплетен с идеями советской идеологии. Это архитектурное сочетание придавало зданиям удивительную гармонию пропорций и величия. Торжественная закладка их основного фундамента состоялась в 1947 году, 7 сентября, в честь 800-летия Москвы. Это стало важным символичным актом, закрепившим связь архитектуры с торжественными событиями в жизни страны. Эти здания поражают своим обилием классических элементов, огромные колонны, богатая лепнина и, конечно, стремительные шпили, как будто указывающие путь в светлое будущее. Они становятся центральными визуальными точками московского горизонта, не дающими зрителям забыть о своей исторической значимости и архитектурной уникальности. Однако за этой красотой скрывались инноваторские инженерные решения того времени. Советские инженеры внедрили передовые технологии, включая монументальные бетонные фундаменты и инновационное использование подъемных кранов и экскаваторов, что было крайне важно в послевоенные годы. Эти технологические подвиги помогли превратить идеи амбициозного проекта в захватывающую интеграцию классики и модернизма. И пока мы наслаждаемся этой архитектурной грандиозностью, давайте узнаем о невероятных трудностях, с которыми столкнулись строители этих славных высоток. Проектирование и строительство сталинских высоток требовали смелых инженерных решений, чтобы справиться с уникальными вызовами. Одной из сложностей стали нестабильные московские грунты и высокий уровень грунтовых вод. Чтобы справиться с этими условиями, строители применяли заморозку грунта и вибронабивные сваи, благодаря которым можно было обеспечить необходимую устойчивость массивных сооружений. Это был период, когда в массовое использование впервые вошла высотная сварка, что стало настоящим прорывом в строительных технологиях. Новаторская техника позволила возводить металлические каркасы небоскребов с дотошной точностью и надежностью, что сделало конструкции более устойчивыми и долговечными. Также важным достижением стала работа самоподъемных башенных кранов, которые впервые использовались на таких масштабах, способствуя эффективности процесса строительства. Сталинские высотки стали ярким образцом советской инженерной мысли, несмотря на наличие ряда вызовов. Например, необходимость регулирования температурных перепадов решалась традиционно за счет двойного остекления и тяжелых стен. Эти элементы обеспечивали зданиям защиту от их сурового климата, что особенно актуально в непредсказуемых московских зимах. Но как могли бы эти инженерные и технологические достижения влиять на ход строительства? Об этом расскажет история трудностей и преодолений на пути к созданию этих уникальных архитектурных шедевров. Разработка сталинских высоток была настоящим испытанием инженерного искусства. Архитекторы Борис Иофан, Владимир Щуко и Владимир Гельфрейх отправились в 1934 году в Соединенные Штаты, чтобы изучить американские небоскребы. Однако, несмотря на полученные знания, в Москве возникли уникальные сложности. Скальная порода москвичей заставила использовать инновационное инженерное решение. Грунт замораживали, чтобы укрепить грунт под массивными зданиями, что в то время было по-настоящему новаторским подходом. Интересным примером стал проект
проект на Красных воротах. Высотка контролировалась на девиацию для того, чтобы после оттаивания и усадки здание оставалось вертикальным. Это сложное инженерное достижение было сопровождено вплетением в конструкцию вестибюля станции метро, что потребовало выдающихся расчетных навыков и организационных талантов. Большим вызовом стало сохранение функционирования метро и городских дорог. Это требовало специальных технических решений, что дополняло картину сложного и амбициозного проекта, где каждая мелочь играла свою роль. Дефицит техники и материалов вынуждал использовать в строительстве ручной труд и лошадей, а нехватка инженеров усугублялась мобилизацией и восстановлением других городов. Каркас высоток имел свои особенности. Стальной каркас Московского государственного университета и железобетонные конструкции на Красных воротах, Котельнической набережной, Кудринской площади и здания Министерства иностранных дел подчеркивали разнообразие технических решений. Объект на Красных воротах, изначально планируемый для Министерства путей сообщения СССР, в итоге стал домом для Министерства транспортного строительства. Итак, эти инженерные подвиги отразились не только в физической конструкции зданий, но и в их значимости. Но как насчет историй, которые скрываются за стенами этих конструкций? Занимательнее и загадочнее могут быть мифы и легенды, окружающие эти памятники. Столь величественные сталинские высотки порождают небывалое количество мифов и легенд. Один из самых известных мифов — существование тайной сети подземных туннелей, которые якобы созданы для перемещения высокопоставленных лиц в случае войны. Хотя документальных подтверждений этому нет, эти рассказы продолжают будоражить воображение москвичей и гостей столицы. Интересная легенда связана с главным корпусом Московского государственного университета на Воробьевых горах. Она гласит, что вместо нынешнего шпиля ранее планировалось установить золотую статую Сталина, которая, тем не менее, так и не была воздвигнута. Это решение делает университет более загадочным объектом, особенно с его неизвестными проектными решениями и впечатляющей высотой. Существует миф, что фундамент МГУ якобы заливается жидким азотом для предотвращения его сползания в Москву-реку. На самом деле это красивая легенда, лишенная логики, ведь система охлаждения подвальных помещений служит стабилизации температуры. Еще одна известная история — это оживающие по ночам статуи на фасадах высоток, которые якобы выходят на прогулку по московским улицам, когда город спит. Это, разумеется, лишь поэтическая фантазия, которая добавляет нотку мистики в образ сталинских небоскребов. Несмотря на все легенды, эти здания изначально задумывались как административные и жилые объекты с инновациями и инженерными находками своего времени. Их создание не ищет подкрепления роли резиденций Сталина или секретных объектов, а подлинная история воплощает в себе дух эпохи и амбиции тех, кто их проектировал и строил. Но если внешность зданий и их тайные истории окутаны мистической аурой, то что же скрывают их интерьеры? Как они влияли на жизни тех, кто жил и работал внутри? Сталинские высотки поражают не только своим величием снаружи, но и удивительным убранством внутри. Их интерьеры — настоящий гимн роскоши. Здесь используется мрамор и гранит, а полы высланы паркетом из дорогих пород дерева, часто с изысканными узорами. Высокие потолки, нередко достигающие более 10 футов, украшены изящной лепниной, что придает дополнительную утонченность пространству. Эти здания служили домами для элиты советского общества, высокопоставленных чиновников, известных ученых и выдающихся деятелей культуры. Их жизнь здесь обставлена с комфортом, интерьеры квартир делались с учетом их статуса. Почтовые ящики, встроенные прямо в двери, и сложные системы лифтов, такие как в Котельнической высотке, делают проживание удобным и престижным. Площади квартир часто превышали 1000 квадратных футов с просторными кондиционированными помещениями, что для послевоенной Москвы было роскошью. Хотя центральное кондиционирование встречалось редко, инженерные сети обеспечивали отличную вентиляцию и отопление. Некоторые высотки, такие как Котельническая, предлагали роскошные встроенные магазины и бытовые службы, а также подземные автопарковки — настоящая находка для жителей мегаполиса. И хотя жители наслаждались жизнью в этих роскошных апартаментах, внутри зданий скрывается еще много неизведанного. Какие тайны и секреты они таят в своих внутренних пространствах. Тайные комнаты и загадочные помещения ждут своего открытия. Сталинские высотки Москвы окутаны множеством легенд о секретных помещениях и подземных катакомбах. Несмотря на отсутствие документальных подтверждений целой сети туннелей, связывающей все небоскребы, некоторые здания действительно прячут под собой загадочные структуры. Например, под Московским государственным университетом скрыт масштабный подземный комплекс, который использовался как оборонительный штаб. Это не мифы, а реальность, подчеркивающая важность этих сооружений. Городские легенды часто упоминают о тайных комнатах и наблюдательных пунктах на верхних этажах. Особенно в жилом доме на Кудринской площади ходят
ходят слухи о подобных пространствах, но нет официальных данных, подтверждающих их существование. Эти истории, возможно, подпитываются атмосферой того времени, когда тайны были частью повседневной жизни. Еще одно правдивое упоминание — проект бункера в заряженном проекте высотки в Зарядье, где предполагалось разместить танковый полк. Эта разработка подтвердилась документально, хотя она не включала жилые помещения или секретные квартиры. Подземные сооружения в основном имели инженерное и оборонительное назначение. Они не были предназначены для тайных перемещений или шпионских операций. Затейливые мифы о туннелях между всеми высотками — лишь часть городского фольклора, не находящая подтверждений в официальных источниках. Что касается слухов о странных звуках ночами и невидимых обитателях, это художественный вымысел, романтичная часть московских мифов, не имеющая под собой реальных доказательств. Вместо этого подлинная история зданий полна инженерными чудесами и техническими решениями, которые поражают воображение. Казалось бы, все тайны раскрыты, но уникальные строительные технологии, примененные в этих величественных небоскребах, ждут своего повествования и готовы открыть другие неожиданные грани сталинских проектов. Советское строительство сталинских высоток отличалось целым рядом новаторских технологий, из которых каждое здание уникально благодаря инженерным решениям, адаптированным к отдельным условиям. Одним из таких достижений стала высотная сварка, впервые массово примененная советскими инженерами для создания надежных металлических каркасов. Этот подход стал настоящим прорывом в области строительства. Загадочность длинной очереди высоток дополняется фактом, что под зданием на Красных Воротах впервые в мире применили заморозку грунтов, чтобы обеспечить устойчивость на сложных московских почвах. Решения по водоотведению, как, например, иглофильтрация под гостиницей «Украина» и вибронабивные сваи при строительстве гостиницы «Ленинградская», подчеркивают разнообразие методов, использованных для стабилизации болотистых грунтов. Одна из инноваций — метод строительства сверху вниз, примененный на Московском государственном университете. Здесь сперва возводился металлический каркас, который затем обкладывался бетоном, что не только ускоряло процесс строительства, но и повышало его точность. Здания также имели передовые системы вентиляции и отопления, которые включали сложные технологии кондиционирования и очистки воздуха, адаптированные к суровому московскому климату. Технологии того времени поражают своим новаторством. В то время как эти инженерные достижения активно внедрялись в жизнь, высотки стали символами не только архитектурного величия, но и технической амбиции советской эпохи. Однако их удивительные истории на этом только начинают раскрываться. Как эти грандиозные сооружения используют в нашем современном мире? Гостиница «Украина», известная как один из символов сталинской архитектуры, пережила масштабную реставрацию, и сегодня она блестит в новом свете под именем Radisson Collection. Это место притягивает не только постояльцев из разных уголков света, но и тех, кто способен по достоинству оценить сочетание исторического великолепия и современных удобств. Московский государственный университет остается колоссом знаний и обучения, продолжая собирать лучшие умы из множества стран, подтверждая свой статус не только здания высотки, но и культурного символа столицы. На Котельнической набережной царит особая атмосфера. Элитные апартаменты, соседствующие с ресторанами и офисами, сохраняют свой исторический шарм, оставаясь востребованными. Их стены видели немало историй, которые становятся частью современного культурного пространства Москвы. В строительстве и реставрации высоток соблюдается бережный подход к сохранению оригинальных деталей и архитектурных черт, что делает их настоящими артефактами времени. Здания, возведенные между 1947 и 1957 годами, были задуманы как 8 монументальных проектов. Однако 8-я высотка так и не появилась на московском горизонте. Она была построена в Варшаве, став Дворцом культуры и науки, подарком Польши от Советского Союза. Сегодня сталинские высотки включены в экскурсионные маршруты столицы, где туристы могут окунуться в атмосферу прошлого, посетить музеи, кафе и площадки с захватывающими видами на город. Их история, полная архитектурных достижений и культурного значения, продолжает вдохновлять, оставаясь важной частью современной Москвы. Теперь, окунувшись в современную эпоху этих небоскребов, важно не забыть о тех людях, которые называли их своим домом и создавали за их стенами уникальные истории. Слушать эти истории, словно раскрывать новую главу жизни самих стен. В сталинских высотках, возведенных на фоне архитектурного расцвета Москвы и символизировавших мощь СССР, проживали не только представители элиты, но и обычные московские семьи. Эти здания хранят историю людских судеб, наполненных драматизмом и надеждой. К примеру, знаменитая высотка у Красных Ворот стала домом для выдающихся ученых и академиков. Среди них был Анатолий Александров, известный физик, который исследовал атомную энергетику в СССР. Энергетика этих помещений, насыщенная творческими идеями, вдохновляла на великие научные открытия. Жилой
Жилой дом на Котельнической набережной, один из самых известных сталинских небоскребов, служил домом для множества деятелей искусства. От писателей до актеров. Здесь обитала актриса Татьяна Пельцер, чья квартира с живописным видом на центр Москвы была излюбленным местом для дружеских встреч и творческих обсуждений. Хотя история тети Ивановой с цветущим балконом скорее относится к городскому фольклору, ее образ символизирует стремление людей создавать вокруг себя уют и красоту даже в таких монументальных строениях. Говорили, что подобные истории – важная часть жизненной ткани того времени, придающая высоткам душевность и очарование. Каждая такая квартира таит в себе частицу истории своего владельца, их быт и мечты, заключенные в крепкие стены. Эти небоскребы, изначально задуманные как семь, оставляют в сердцах людей теплые воспоминания, превращаясь в легенды отечественного зодчества и культуры. Теперь, погружаясь в судьбы этих невероятно интересных зданий и их обитателей, возникает необоримая сила интереса. Что бьется в груди у нашего будущего? Какие новые истории нам предстоит создать в стенах этих зданий, чье прошлое столь богато? Рассмотрим перспективы и продолжение жизни этих уникальных строений. Сталинские высотки Москвы, известные в народе как «Семь сестер», стали воплощением амбиций и мощи послевоенного СССР. Заложенные одновременно 7 сентября 1947 года, в день 800-летия Москвы, они символизировали новую эру. 8 высотных зданий планировалось как часть грандиозного проекта, но реальностью стали лишь 7. Восьмую башню задумали как часть Дворца Советов с грандиозным 420-метровым шпилем, но проект остался неосуществленным из-за финансовых и технических трудностей. Архитектурный стиль высоток, известный как сталинский ампир, объединяет элементы неоклассики и ар-деко, создавая монументальный и величественный облик. Эти здания на первых порах были спроектированы для различных функций – административных, жилых и гостиничных, что позволило им стать неотъемлемой частью городской ткани столицы. Размещение высоток не случайно. Каждая из них расположена в стратегически важных точках города, что подчеркивает не только их визуальную, но и идеологическую значимость. Эти здания олицетворяют стремление СССР к постройки светлого будущего, указывая путь ввысь своими величественными шпилями. Термин «социалистический реализм» более подходит к искусству и культуре, тогда как сталинский ампир с обилием колонн и декоративных элементов отображает советский идеал архитектуры. Эти гиганты стали вечными памятниками эпохи и продолжением идеи о бесконечном прогрессе и величии строящегося социализма. И пока символика и исторические смысловые нагрузки высоток остаются предметом обсуждений и восхищения, настоящий вопрос, что же ждет архитектурных титанов нашей столицы в будущем? Какие формы и истории они примут в следующей главе? Семь сестер московской небосклонной панорамы, известные как сталинские высотки, были заложены в день 800-летнего юбилея столицы 7 сентября 1947 года. Эти величественные сооружения олицетворяют собой ампир Советов, захватывающее сочетание неоклассики, конструктивизма и суровой ветеранской мощи. Признаки идеологической значимости веют из каждого фасада, напоминая о стремлении Советского Союза к беспрецедентному величию. Хотя архитекторы целились в 8 построек, 8-е здание так и осталось проектом на бумаге. Однако дух строительного ампира продолжает находить свое отражение в новых замыслах. Жилой комплекс Триумф Палас вдохновился духом эпохи, но несет в себе современную эру, отталкиваясь от канонов сталинских проектов. Это явное напоминание о том, что прошлое переплетается с настоящим, создавая мосты в будущее. Что же ждет эти здания, ставшие неотъемлемой частью московских легенд? Современные технологии уже стучатся в их двери, обещая интеграцию мультимедиа и интерактивных элементов. Возможные музеи, интерактивные пространства и энергомодернизация. Все это маячит на горизонте перспектив. Имея строгие линии прошлого, они готовы принимать будущее с открытыми объемами и зелеными технологиями, ожидая открытия креативных пространств внутри своих массивных стен. Эти памятники времени продолжают свою эволюцию с адаптацией под нужды современных жителей и гостей столицы. Невидимые послания презентуют новые способы взаимопонимания через акты творчества и культуры, превращая их из немых символов в активных участников городского ритма. В будущем их преобразования обещают не только сохранить дух исторической мощи, но и предложить новые горизонты, которые удивят зрителей и вдохновят на новые свершения.